Знаете, в нашей работе практически каких-то существенных изменений не произошло, хотя мне хочется отметить один-два момента. Да, вы совершенно правы, очень много изменилось в мире, потому что ситуация в мире изменилась, и особенно эти изменения произошли после той провокации или той агрессии, которую Путин совершил в Украине. Я имею в виду Крым, с последующим война на востоке Украины. И очень многие страны, и в частности лидеры ведущих стран, на самом деле впервые, наверное, увидели или поняли, насколько Путин опасен. Не только для Чечни или там, для соседей, насколько он опасен для всего международного сообщества и для нашей цивилизации, в общем-то. Потому что то, что он сделал в Украине, это не вписывалось ни в какие рамки. Если война в Чечне под каким-то углом кому-то было выгодно рассматривать как внутреннее дело России и как бы уйти от ответственности за совершаемые там преступления, то в случае с Украиной этого они не могли сделать, потому что именно Соединенные Штаты Америки, Великобритания, Франция, да и сама Россия, они являлись гарантами территориальной целостности Украины. Был подписан меморандум в 1994 году, по-моему, был подписан меморандум, что Украина отказалась от ядерного арсенала, и взамен международное сообщество им гарантировало территориальную целостность. И когда Путин совершил вот эту провокацию, это практически он посягнул на мировой порядок. Он начал разрушать уже устоявшиеся устои, и он подал очень дурной пример, что может произойти в Европе, если начнут пересматривать границы. Вы знаете, что после Второй мировой войны европейские границы, они практически очень сильно изменились, но все договорились, что больше никаких изменений не произойдут. И все держались этого принципа, как бы это ни было. И Путин впервые посягнул на это. Он нарушил все возможные принципы и нормы международного права. Я не говорю уже о тех гарантиях. И на самом деле посягательство Путина на Украину, оно не было лично как бы направлен против Украины. Это был вызов всему международному сообществу. То есть и Америки, и Англии, и Франции, все, которые подписали этот меморандум. И поэтому с этого времени, в принципе, ситуация изменилась. И она в течение последнего 1,5 года, конечно, изменилась очень сильно. И что касается работы нашего правительства, я просто в 2 словах скажу вам. Все страны, с которыми сегодня Россия рассорилась, они начинают налаживать отношения с нами. То есть официально, неофициально, но мы получаем очень хорошие сигналы, и, в принципе, для нас открываются новые возможности. Я имею в виду новые возможности не в том, что мы собираемся сегодня восстановить или возобновить боевые действия в Чечне или войну в Чечне. Нет, мы, в принципе, всегда добивались того, чтобы наши отношения с Россией были определены абсолютно на политическом уровне, политическими методами и на политических основах. В принципе, с самого начала мы заявляли о том, что мы готовы отказаться от методов вооруженной борьбы и перейти к политическим методам. Но тогда нас ни Россия, ни мир не услышали. Но сегодня, когда Путин перестал быть исключительно чеченской проблемой, он стал проблемой номер 1 на международной арене, в мире, и поэтому уже очень многие страны и многие политики и международные институты начали с пониманием относиться к тому, что мы говорили тогда, и с пониманием относиться к тому, что мы сейчас делаем здесь. Поэтому ситуация, конечно, изменилась, и у нас больше работы, увеличилась работа и для всех наших, по всем параметрам, и по линии МИД, и по линии экономики, и по линии, я почему говорю по линии экономики, мы уже сегодня разрабатываем концепцию и построение или концепцию
формировании государственных структур власти. Мы уже сегодня закладываем базу под нашу экономику, потому что, учитывая мировой опыт и новые технологии, мы знаем однозначно и очень хорошо знаем, что нужно для нашей республики, потому что мы все живем только этим. Вот все мои коллеги, мои товарищи, которые сегодня находятся за границей и вовлечены в вот все эти политические вопросы, они исключительно занимаются только этим. Да, мы это делаем без зарплат, да, но и в то же время от нас тоже пока что никто не ждет зарплат. Но придет время, когда мы будем вынуждены платить зарплату, пенсии, отстраивать наши города, наши населенные пункты, а для этого мы должны сегодня уже сформировать экономическую составляющую, хотя бы ту необходимую теоретическую базу и уже привлечь людей, которые будут, в принципе, вместе с нами поднимать нашу экономику и восстанавливать нашу страну. Да, конечно, это очень интересный вопрос, и главное, вы очень его хорошо сформулировали. На самом деле он начал вмешиваться во внутренние дела России. Но дело в том, что он начал вмешиваться не только во внутренние дела России, он вмешивается в международную политику. Он взял на себя больше, чем даже любой российский чиновник. И его выражение о том, что он сегодня составляет списки врагов российского государства, это очень тревожно, это очень серьезно, потому что нужно понимать, что Рамзан Кадыров – это не самостоятельная фигура, он 100% управляется Кремлем, он 100% контролируется Кремлем. Вы знаете, вот бытность еще после распада СССР и даже до распада СССР, как только наметились какие-то потрясения, возможные потрясения, и всем было очевидно, что Советскому Союзу осталось недолго жить, появился на политической арене так называемый либерал-демократ Владимир Вольфович Жириновский. Он занял это днище и теперь на протяжении почти 25 лет и остается одним из ведущих политиков российских. И вы знаете, что в народе и уже в мире пошла молва о том, что то, что в голове у Кремля, то это на языке у Жириновского. Жириновский постарел, подряхлел. И нужна новая страшилка и для мирового сообщества, и, конечно, самое главное, для внутреннего потребления, для российского населения и общества. И в этом качестве сегодня выступает Рамзан Кадыров. Меня в этих вопросах больше всего волнует не его отношение к оппозиции, или к системной, или несистемной, это только в России могли такое придумать, системную и несистемную оппозицию. Они, в принципе, понимают, что там происходит. И меня волнует больше, что вот это внезапно российская общественность или так называемая российская несистемная оппозиция внезапно обнаружила Кадырова. И они увидели, какой он страшный и какой он неконтролируемый. Но дело-то в том, что этот Кадыров ими всеми, сначала Путиным и с помощью этих журналистов, которые сегодня делают грубые выпадки, с помощью тех же политиков, правозащитников, за исключением нескольких единиц, они вместе его сотворили. Но дело в том, что они думали, что его миссия ограничится только территорией Чечни и только чеченцами. Они нашли даже такой термин «чеченизация». То есть война, которая шла между Россией и Чечней, было принято решение чеченизировать и вернуть и сделать ее гражданской войной. И для этой роли использовался сначала Кадыров-старший. Кадыров-старший, в принципе, не до конца пошел в этом направлении, когда он понял, что эта война затеяна с одной единственной целью, чтобы как можно больше уничтожить чеченцев, он по-своему восстал. И его ликвидировали. И на его смену привели его сына, Рамзана Кадырова. И вот этого Рамзана, вот этого патриота или не патриота, русские все вместе создали. И я вас уверяю, Рамзан Кадыров – это не чеченское изобретение, это абсолютно путинский продукт, то есть это российский продукт. И поэтому, сейчас я закончу, и поэтому то, что сегодня Кадыров
Это та цена, которую русские платят за то, чтобы Чечню называть частью России. Я слушал несистемных оппозиционеров, которые говорят: мы настаиваем, мы глубоко убеждены, и мы никогда не приемлем другое. Чечня – это часть России. Вот сегодняшняя Чечня, вот из-за того, чтобы эти люди с гордостью могли называть Чечню частью России, Путин и создал Кадырова. И теперь всем этим несистемным оппозиционерам придется жить вместе с ним и жить с этим. Ну, конечно, столько, сколько Кадыров им позволит жить. А вот сколько им позволит, это все будет зависеть исключительно от решения Путина, который отдаст приказ. И в этом случае Кадыров очень четко и недвусмысленно сказал и заявляет, что он готов в любое время и выполнить любой приказ любой сложности. Поэтому Кадыров, он больше русский, чем сами русские. И поэтому сегодня его называть чеченским начальником или чеченцем, я думаю, это не совсем правильно. По-моему, Ленин, если я не ошибаюсь, сказал, что нацменов нельзя ставить в власти. По-моему, это касалось Сталина. Кстати, это не случайно я привожу его пример. По-моему, Сталина касалось, что его нельзя допустить, потому что у них комплекс неполноценности, и они пытаются быть больше русскими, чем сами русские. Вот что и произошло сегодня в Чечне и с Кадыровым. Вы знаете, вы очень правильно. Я как раз таки принимал участие в «Радио Свободе», была одна передача, и Михаил Соколов, по-моему, сделал такой небольшой опрос у москвичей. Может ли Кадыров стать президентом России? И вы знаете, вот все, кто отвечали на вопросы, из тех, кто отвечал, большинство ответили: а почему нет? А на самом деле, почему нет? Кадыров – это патриот сегодняшней России. Патриот путинской России. И в этом смысле я думаю, что это не наоборот. Он их патриот. Но дело в том, что когда его, еще раз говорю, увязывают, есть две Чечни. Есть Чечня демократическая, Чечня, которая и руководство этой Чечни, которые было избрано в 1997 году. И в 1990 году еще, когда в соответствии с законом, который был принят Верховным СССР, Чечня получила независимость, такую же независимость, как Грузия, Украина и Прибалтийские республики. То есть я имею в виду, Чечня, статус из автономной были уравнены в союзную республику. И в принципе Чечня и Чечено-Ингушская республика, тогда они готовились подписать в Огарево новый союзный договор. И в этом смысле две Чечни, почему я говорю. Сегодня, чтобы вырастить Кадырова, чтобы Яшин, Навальный и Ходорковский могли называть Чечню частью России, Путину пришлось разрушить все наши институты, расстрелять и убить 4 наших президентов, 2 президентов и 2 вице-президентов, их преемников. Вице-президента прямо расстреляли вместе с сыном, с Арсановым. Более 100 тысяч людей убиты, из них 40 с лишним тысяч детей. И это все происходило с одной лишь целью, для того, чтобы сегодня Яшин, Навальный и Ходорковский могли называть Чечню частью России. Я поэтому еще раз говорю, это та Чечня, которую они сотворили. Есть другая Чечня. Есть Чечня свободная, которая будет свободна. Сегодня она оккупирована. Но эта Чечня, как раз таки, в отличие от сегодняшней кадыровской Чечни, это Чечня, которая награждала сынов России. Сергей Ковалев, он был предоставлен высшей государственной наградой. Борис Немцов, он посмертно был награжден высшим орденом Чечни. Анна Политковская, Эстемирова. Они были, и теперь, системная или несистемная, я не знаю, эта оппозиция, она должна определиться, какую Чечню они хотят. Если они хотят Чечню, ту, которая сегодня, да, они могут ее называть частью России. Но если мы вернемся, и они, как оппозиция, системная или несистемная, которая выступает того, что происходит сегодня в Чечне, в России, они должны научиться называть вещи своими именами. Назвать Путина преступником, военным преступником, назвать, что в Чечне была совершена агрессия,
Назвать, что в Чечне убиты сотни тысяч людей. Назвать, что в Грузию Россия совершила агрессию и незаконно отторгла от России, от Грузии две республики. Сказать, что незаконно аннексировала Крым Украины и совершила агрессию против Украины. И что сегодня, дестабилизируя международную обстановку, усиливая ее, что они влезли в Сирию и сегодня продолжают, защищая Асада, убивать суннитов, которые восстали против этого режима. Вот после всего этого она может говорить, она может претендовать или заявлять о себе как оппозиция. Потому что если во всех этих вопросах, о которых я вам говорю, они согласны с Путиным, то я не вижу конфликта идеологии. Это значит просто борьба за власть. Если это само по себе борьба за власть, конечно, Путин в этой борьбе выиграет, потому что он их не допустит к этому. Но если это идеологическая оппозиция, которая может предложить российскому обществу, мировому сообществу, чеченцам, всем, кто стал жертвой путинского режима, какой-то другой вариант, и в этом случае они выиграют, и они будут иметь поддержку в лице всех. Но на сегодняшний день, к сожалению, то, что происходит в России, это нельзя называть не оппозицией, это нельзя назвать в любом случае оппозиционным движением. Есть несколько оппозиционеров, двое из них находятся за границей, я могу назвать их имена, это Каспаров и Илларионов. Несколько человек находятся на территории России, не буду называть их имена, потому что это опасно для их жизни. Ну а в принципе, то, что сегодня борется, или те, кто сегодня борется с Кадыровым, это люди, которых в прямом смысле этого слова нельзя называть оппозиционером, потому что их позиция определяется по этим основным вопросам, о которых я вам сегодня перечислил. Когда, вот, помните, был лозунг такой, мы говорим партия, подразумеваем народ, или наоборот это было, мы говорим народ, подразумеваем партию. Когда сегодня мы говорим о Путине, мы подразумеваем Кадырова, когда говорим о Кадырове, мы подразумеваем Путина. Они это одно целое. Никогда Путин, что бы сегодня оппозиционеры или блогеры не делали, критикуя или высмеивая Рамзана Кадырова, Путин никогда, ни при каких обстоятельствах не накажет его, не отстранит его от должности. И Рамзан Кадыров никогда, кто бы что ни предполагал и не говорил, что он вышел из-под контроля, и что он не подчиняется или может выйти, он никогда не выйдет из-под контроля. Он всегда будет послушным и верным сыном Путину. Я не иронизирую. Путин так и сказал, что он ему как сын. И Кадыров каждый раз заявляет о том, что Путин для него это все. И поэтому в данном случае я совершенно серьезно знаю, что у Путина есть единственный один союзник в мире, как в России, так и в мире, это Рамзан Кадыров, на кого он может положиться все 100%. Я объясню, что я имею в виду. Есть, конечно, ФСБ, есть, конечно, Министерство внутренних дел, есть Бортников ФСБ, это его друг и преданнейший человек Путину. Вот МВД есть Золотов, преданнейший, он замминистр пока, но он в ближайшее время станет министром внутренних дел. Это преданнейший человек. Шойгу – это преданный человек, министр обороны. Но дело в том, что вот эти ведомства, которые возглавляют очень надежные и преданные люди Путина, они неоднородные. Там есть очень много людей, которые лютой ненавистью ненавидят Рамзана Кадырова. И за то, что Путин сотворил этого Рамзана Кадырова, не любят Путина. И в любой момент они могут предать и Путина, и Рамзана. И в этой ситуации, кто никогда не предаст Путина, так это Кадыров. И вот те чеченцы, которых Кадыров называет пехотинцами, они тоже не предадут Путина, потому что Путин, в принципе, сегодня выступает, он олицетворяет собой антироссийский режим. А вот эти пехотинцы, которых сегодня Путин вооружил и которыми командует Рамзан Кадыров, это те мальчики, которые бегали под бомбами российскими,
Им было 7, 8, 9 лет. И у них в памяти очень четко все это сидит. И они, каждый из них, кто-то из них, почти все из них потеряли близких им людей. Они никогда не смирятся с тем, чтобы они стали рядовыми гражданами или обычными гражданами России и российского государства. Они сегодня держат этот флаг, потому что им это сегодня выгодно. И потому что антироссийский режим Путина, он ведет, на самом деле, он ведет к развалу России. И он приведет к ее развалу. И в этом случае интересы вот так называемых пехотинцев Путина в лице тех чеченцев вооруженных, Рамзана Кадырова, они совпадают, потому что не станет Путина, в принципе, он будет до тех пор, пока он не приведет, ну, скажем, к конечной точке Россию. Как русские говорят, не доведет Россию до ручки. А вот когда он уйдет или умрет, или там, ну, он не уйдет, значит, еще как они рассчитывают, они в принципе в этом открыто говорят, что им еще до 24 года они будут править, а там они говорят, а там или Ишак сдохнет, или царь помрет. Как говорится, есть время. Поэтому я думаю, что они стоят друг друга, и они не предадут. И для Кадырова, сейчас для Путина я сказал, почему Кадыров важен, а для Кадырова, для приемного сына Путина, опять я не иронизирую, потому что и он, и они об этом говорят. Путин для Рамзана сделал больше, чем его родной отец, все родственники и весь чеченский народ. Путин при родном отце он влачил так бы жалкое, бедное существование, о чем он все время по телевидению и говорит. А сегодня при приемном отце Путине он стал самым богатым человеком в России. Самым богатым человеком. Я не оговорился, я имею в виду, исчисляя миллиарды, да, кто-то там по Форбсу, кто-то больше, кто-то меньше, но Рамзан в любое время может вынудить любого российского миллиардера выплатить ему столько, сколько ему надо. Причем он это и делает. И когда он клянется, что те замки, которые он построил, они построены не на бюджетные деньги, он прав, он совершенно прав, он не врет. Он эти деньги забирает у них. И самое главное, конечно, он стал самым влиятельным человеком в России. Без преувеличения, самым влиятельным человеком. И поэтому, как вы думаете, когда-либо Рамзан захочет отказаться от этих двух привилегий? Конечно, нет. И поэтому вот эти две привилегии, которые он имеет, они напрямую зависят от бытности Путина президентом. И поэтому я говорю о Путине как о президенте. И он будет держаться за Путина, пока он президент, и он будет делать все, чтобы Путин был президентом. Поэтому вот эта связка, она очень прочная, очень сильная. И я не вижу, что сегодня нет в России тех сил, которые могли бы их как бы рассорить. А вот эти жалкие поползновения на Кадырова, это говорит больше о их слабости и несостоятельности. Но если бы они хотели бы бороться с режимом, то они говорили бы не о Кадырове, а говорили бы о Путине, который создал этого Кадырова. Они это не могут сделать, потому что Путин не один его создавал, а вместе с ними. И вот такая у них сегодня дилемма. Я считаю, что и думаю, что это впустую, то, что они сегодня затеяли. Знаете, я при всем том, что я рассказал, я очень большой оптимист. И для чеченцев я считаю, что самое страшное позади. Я в первую очередь обращаюсь к чеченцам, тем, кто сегодня находится на территории. Я выражаю им глубочайшую благодарность. И я просто полностью и все 100% считаю, что они совершили подвиг. Вот просто рядовые граждане Чечни, которые остались на территории, они совершили подвиг. Они герои, все до единого. Как в свое время Джохар Дудаев говорил, что он миллион первый. А чеченцы сегодня в этой войне, в этой ситуации, те, кто остались дома, они герои, они патриоты, это настоящие чеченцы. Благодаря тому, что они остались на территории Чечни, пусть даже под этим жесточайшим режимом они вынуждены сотрудничать с этим режимом, я к этому отношусь
огромным пониманием и отношусь к этим людям при огромным уважением. И поэтому, конечно, кто будет править Чечней и кто будет их лидером, это будут определять чеченцы и чеченский народ. А то, что мы сегодня в условиях, в которых мы оказались, когда страна оккупирована, и мы были вынуждены оказаться за границей, и мы продолжаем просто держать вот этот флаг. Мы не даем стереть память об этих страшных годах, которые чеченцы пережили. Мы не дадим забыть эту трагедию и как бы, чтобы это ушло в небытие. Мы даем очень правильную оценку всему, что происходило. И, конечно, в будущем всю необходимую такую теоретическую базу для того, чтобы Чечня возродилась, мы это подготовим. Но когда придет время, чеченцы изберут власть, и мы передадим все, что у нас есть, и наш опыт, и наши ошибки, о них мы не скрываем, они были. Мы говорим о тех проблемах и объясняем, почему они были. Они носили субъективный и объективный характер. Но во многом мы осознаем, что власть в Чечне, она должна быть выборной. Чеченский народ должен определить, кто будет стоять во главе. Не Путин, не кто-либо, а чеченский народ должен будет сделать свой выбор. А для того, чтобы он сделал этот выбор, необходимая правовая база для этого, мы ее сохранили, несмотря на все, что произошло. А так, в будущем, я почему с оптимизмом смотрю, все, что я перечислил и говорил сейчас перед этим, это относится к общей ситуации. А что ситуация изменится, я не думаю, что у Путина и у Кадырова срок до 2024 года. Это они предполагают, может быть. Но, как говорится, мы предполагаем, Всевышний как бы определяет. Да? И сегодня я уверен в том, что осталось недолго. Всю необходимую работу для того, чтобы на переходный период в Чечне не наступил хаос и чтобы не произошла национальная катастрофа, я имею в виду, когда чеченцы пойдут друг против друга, мы этого не допустим, мы этого не должны допустить, и мы все это сделаем, и мы это сделаем нашими общими усилиями с тем, кто сегодня дома. Наше правительство не полностью находится за рубежом. Есть представители, которые в условиях подполья работают с общественностью, с народом, с людьми. И я уверен, что 2017 год, конец 2016 года, ситуация кардинально изменится в Чечне. Она изменится в России и, естественно, изменится и в Чечне. И я уверен, что как бы кому ни казалось, что взаимоотношения с Россией мы должны будем определить на основе того договора, который был подписан между двумя президентами, Ельциным и Масхадовым. И вот на основе этого договора мы определим нормальные, абсолютно добрососедские и хорошие отношения с Россией, и вместе уже будем налаживать или прокладывать вот этот мост между той пропастью отчуждения, которая образовалась в результате правления Путина и Кадырова. Я в этом уверен, и я уверен, что мы это сможем сделать вместе с русскими.